Мы сегодня поливаем крошечные растения. Я сделала себе супер поливалку. Значит, поливалка поливает сама. Слышно, как гудит? Вот это она без всякого напора поливает просто сама. Растения не двигаются. Этой поливалкой можно поливать без всякого вреда даже лобелию. Лобелия поливается. Что происходит с растениями, мы видим. Они как влитые стоят. А поливалочка гудит, а я только вожу по рядам. Очень удобно. Еще этой поливалкой можно поливать такие растения. Вот, допустим, мне нужно вот сюда вот полить. Я беру и поливаю, не тянясь. Беру и поливаю, не тянусь. Беру и поливаю, то бишь мне очень удобно. Вот у меня такое малюсенькое растение, которое называется мимулюс. Его очень сложно вырастить. Это он у меня сгнил, загнил в закрытом виде. Вот поливалка опять гудит, и опять она меня поливает. Все.